непростая, и название у нее тоже непростое. Название, которое заставляет многих о чем-то задуматься. Название фотовыставки «Без слов». Но я сомневаюсь, что когда вы попадете в зал и начнете смотреть работы тех мастеров фотоискусства, которые представили на ваш суд, вы сможете это сделать без этих самых слов. Наверняка вам захочется между собой пообщаться. Итак, позвольте представить фотовыставка работ. 9-я уже по счету выставка. Мы каждый год, каждую весну выступаем здесь, выставляя свои работы. Картинная галерея нас всегда принимает. Очень мы ей за это благодарны. В этом году к нам присоединились ребята из клуба «Фотолига». О себе они сами скажут. Объединились мы с целью, чтобы шире представить весь круг интересных городских фотографов. Вам предстоит все это дело сами посмотреть, осмыслить, подумать, что говорить. Приглашаю на выставку. Здравствуйте. Значит, у нас просто фотоклубу 5 лет. Мы первый раз выставляемся вообще. Цель вот этой, наверное, выставки такая, что показать, что существует разная фотография, не только фотография напротив зеркала, да, с телефоном. Вот. И как у меня один знакомый спросил, говорит, зачем ты ходишь и снимаешь людей на улице? Мол, кому это нужно? То есть вот можно посмотреть, что можно снимать незнакомых людей на улице, и местами это очень красиво выглядит, и имеет даже больше значения, чем, например, снимки своих даже близких иногда. Вот. И можно, получается, познакомиться с молодыми авторами на этой выставке. И я еще хотел сказать, что фотоклуб это не какое-то закрытое масонское движение, что можно приходить, приносить свои работы, и также вливаться и тоже участвовать в жизни фотоклуба. Что мы очень много выезжаем за город, участвуем в разных городских мероприятиях и привозим фотографов, в том числе и российских знаменитых. Вот. То есть они с определенной периодичностью проходят в нашем городе. Поэтому можно приходить, узнавать, какие мероприятия у нас проходят. Думаю, за нас, нашей работы больше расскажут. Пригласить вас всех пройти в зал.